Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Свечи. Дорогие зрители, гости канала, не забывайте подписываться, нажимайте на колокольчик и получайте уведомления о новых видео. Огромное спасибо всем тем, кто ставит лайки под видео и пишет хорошие добрые комментарии. Земной вам поклон! Тема сегодняшнего гадания звучит так. На дороге, на пороге стучит, гремит. Мои дорогие, давайте сделаем прогноз, скажем, на ближайшие 2 недели до конца месяца. Что же такого произойдет в вашей жизни? Что же такого интересного приготовила для вас Вселенная? Что вам по судьбе? Пожалуйста, посмотрите на чашу, подумайте о своих мечтах, надеждах, планах. Можете даже задать вопрос, что мне до конца месяца по судьбе, что будет происходить интересного в моей жизни. Надеюсь, вы настроились. Я начинаю делать отливочку. Так. Давайте же смотреть, что же у вас на дороге. Будем прям по очереди. Это вообще расклад такой есть цыганский на судьбу. Если интересно кому-то, в описании вы можете найти ссылочки на мои другие каналы. Там, где есть канал, где я гадаю на игральных картах и делаю цыганские расклады. Так. На дороге у вас встречи. Встречи интересные с несколькими людьми. Здесь как мужчины, так и женщины. И эти люди очень в вас заинтересованы. Заинтересованы в каких-то делах, разговорах вместе с вами. То есть, если ваши родственники, то ваше мнение очень сильно важно. Вот как будто бы вы человек, который может действительно все решить, разрулить и все поставить на свои места. Если же это по работе вопросы, то вы очень ценный сотрудник, работник, и без вас просто, вот знаете, как все останавливается, ничего не может там свершиться и продвинуться. Кстати, вы очень важны для вашей семьи. Здесь вот прям какой-то тоже вот прям, не знаю, дети, именно дети хотят с вами поговорить о чем-то важном, о чем-то, может быть, вас попросить, что-то, может быть, даже вам предложить. Может, даже вот маленький, видите, хвостатый такой друг, маленький, с таким красивым хвостом, может, хотят попросить у вас, например, разрешение завести котенка. Вот это тоже может быть. Это у вас на дороге. Так, что у вас на пороге? Что на пороге идет в вашу жизнь? На пороге я вижу новости, хорошие новости. Новости как издалека, так и совсем рядом вот с вами, что происходит. Дорога у вас какая-то необычная идет дорога. Дорога, которая, знаете, как вас поманит в путь. И, знаете, я вижу, что вы долго как-то откладывали эту дорогу, но это того не стоило. Потому что вы, пойдя по этой дороге, вы, во-первых, добьетесь большого результата и исполнится ваши какие-то пожелания, мечты, то, что вот прям для вас очень важно и нужно. Здесь вы будете номер 1. Вы добьетесь именно вот такого прям результата на все 100, как говорится. И еще я вижу, что там вы повстречаете человека, который вот именно как настоящий преданный друг, вот видите, как такой собачка, будет вам помогать в решении каких-то вопросов, дел, и прям, знаете, неожиданно для вас будет, что есть такие хорошие, добрые люди, которые могут, например, безвозмездно помогать и делать какие-то хорошие дела. Так что, мои дорогие, не бойтесь, не переживайте, идите. Здесь, кстати, цифра 7 еще, мне видится цифра 7 и буква Н. Может, они какие-то значимые, знаковые для вас будут. Так, еще у вас на пороге идет такая ситуация, когда вы получаете от кого-то денежку. Прям получаете денежку и очень довольны этой ситуацией, потому что денежка такая, знаете, хорошая. Это не очень большая сумма, но и не мелкая. Очень приятно вам от этой денежки. И вы прям, знаете, гордитесь собой, что вот эта денежка заслуженная, понимаете, вы ее заслужили, заработали. А у кого-то, кстати, может быть и радость от того, что, например, вернули наконец-таки какой-то долгожданный долг, который очень долго там вот прям, вы помнили, но вы как будто бы смирились, что уже, скорее всего, не получу. И тут на тебе вот такая удача, вам денежка возвращается. Так что, мои дорогие, очень-очень неплохо. Так, еще я вижу у вас на пороге любовь, любовная история, в прямом смысле слова. Смотрите.
есть мужчина, который безумно вас любит, да, либо женщина. Это человек, например, с вами в паре, в браке. Но человек, знаете, как не может выражать свои чувства, не может выражать свои эмоции. И, ну, как будто бы, знаете, пытается какими-то подарочками, да, подарочками откупиться от вас. А вам подарочки такие нужны, конечно же, да, но хочется больше внимания, хочется больше романтики. И тут, конечно, я вам посоветую такой момент. Попытайтесь эту романтику сами организовать, потому что ну, не доходит, да, я вижу, что вы намекаете, просите, говорите, но до человека как будто бы не доходит. Так что, мои дорогие, вам, как говорится, и флаг в руки, устраивайте романтику, получайте подарочки и наслаждайтесь любовью с дорогим вам человеком. Те, кто одинок у меня, кто как в поиске, скажем так, да, то здесь те, кто общается, например, в интернете, тоже получат какое-то прям признание очень красивое, может быть, даже мужчина как-то там и схитрится вам, цветочки преподнесет, да, либо там стихи для вас напишет, либо там какую-то серенаду для вас споет, да, то есть какая-то вот прям романтика идет. Ну а для тех, кто совсем уже, скажем так, один отчаялся, то я вам скажу честно, что вы просто недальновидный человек. Вот рядом с вами есть горячо влюбленный в вас человек, который прям спит и видит, как бы с вами вместе быть. Но человек немножечко вас побаивается, потому что вы слишком уж холодны к этому человеку, да. И еще раз говорю, будь вы женщина, мужчина, неважно, кто меня смотрит, я вижу просто, что ну, вы как ледышечка, да, к этому человеку, вот как снежная королева, да, либо какой-нибудь там, не знаю, снеговик. Не обижайтесь, пожалуйста, да. Как-то вот вы холодно смотрите на человека, холодно здороваетесь. Я просто вижу, что вы постоянно здороваетесь. Человек с надеждой на вас смотрит, а вы, ну, с каким-то безразличием, да. И человека это очень сильно пугает, потому что пока он молчит, пока он не признается, он верит, что все может быть хорошо. В мечтах вы вместе, вы любите друг друга. Но если он признается, а вы там, скажем так, отошьете этого человека, скажете, там, ну, дескать, меня не интересуют ваши вот эти сердечные флюиды в мою сторону, не кидайте, пожалуйста, да, то человек может очень сильно разочароваться и этого момента очень боится. Так, что же у вас стучит? Что вам стучит в дверь? Да, прям в дверь, совсем скоро случится, да? Стучит вам какое-то вот деловое предложение. Здесь, может быть, как в прямом смысле вам сделают предложение по работе, на работе, может быть, какую-то новую себе работу найдете, так и может быть, что вы себе что-то надумаете, какую-то новую работу, новое дело, просто хорошая идея, замечательнейшая, яркая, прекрасная идея о будущем, о том, как себя там, например, развивать, показывать и, ну, скажем так, подучиться, да, набраться каких-то новых знаний, нового опыта. У кого-то вообще будет идея полностью поменять свой образ жизни и, например, свой род деятельности. Да. Человек просто так задумается, что хватит меня там в бухгалтерии сидеть, пылью покрываться, надоели мне ваши цифры, дебеты, кредиты, да, хочу там, например, даже не знаю, там деток воспитывать, да, в детском саду, либо хочу там учить других своему опыту, да, жизненному, там, житейскому, да, передавать опыт, там, я себе канал на ютубе открою и буду учить, там, не знаю, закрутки делать, да, либо вкусные салаты. Мои милые, тут просто какие-то гениальные идеи будут приходить в голову, вы прям записывайте, потому что можете забыть, идеи реально очень хорошие, которые могут вас действительно в будущем, ну, вывести на какой-то другой уровень и жизни, и самоощущения, понимаете? Идеи, которые могут вас действительно в прямом смысле слова прославить. Так, что еще я вижу? Я вижу, что вот кто работает на работе, вот здесь будет получена очень высокая оценка вашим способностям, вашим каким-то трудовым качествам. То есть ваше начальство вами прям будет гордиться, будет вас ставить в пример, возможно, даже премию какую-то вам выпишут, возможно, даже какой-то знак отличия вам дадут, да, вот какую-то, может, грамоту, либо значок какой-то вот. Ну, что-то вы получаете, понимаете, может, там выходным дополнительным вас наградят, не знаю, интересное что-то, необычное. Так, в семье, ну, не знаю, тут какая-то то ли уборка генеральная, то ли перестановка генеральная, что-то вам захочется поменять. Захочется поменять в обстановке вокруг вас. Кто-то задумается, может быть, о переезде, а кто-то хотел переезд, и переезд этот состоится, мои дорогие, совсем скоро, это буквально там, ну,
там, несколько дней, да. Вот так вот, мои дорогие. Кто переживал за переезд, знаете, что все будет хорошо. Что переедете прям очень как-то комфортно, быстро и с наименьшими какими-то потерями и по деньгам, и по времени. Вот я просто вижу, что кто-то вот за переезд очень сильно переживает, просто муть пошла. Не переживайте, все будет хорошо. А кто-то, кстати, офисом может переезжать, да, менять место работы, вот именно локацию. Тоже не переживайте, все будет замечательно. Так, ну и последнее, да, что у нас гремит. Гремит — это прям самые ближайшие события, самые-самые. Так, ну, честно скажу, гремит хорошее здоровье. Тут прям сплюну. Хорошее в плане того, что самоощущение. Я не доктор, я медицинских заключений не выдаю, я просто считываю энергетику. Вижу, что вот какие-то неприятности, которые были, они отступают. И, кстати, страхи о здоровье тоже отступают. Кто очень сильно переживал, боялся за здоровье, что вот, дескать, что будет со мной, что будет с моим здоровьем, с моими близкими, может, кто-то боялся там прививочку делать, не знаю. Я вижу, что страхи отпускают, отступают, и вы, знаете, у вас хорошее, во-первых, настроение, тут тоже постучу, да, чтобы у вас оно и сохранилось как можно дольше, такое хорошее настроение. У вас какой-то позитив, вы нацелены на достижение, вам кажется, что вот тот момент, когда жизнь начинает меняться в лучшую сторону. Знаете, вот как-то проснетесь вы как-то утром, да, и солнышко вам в окно заглянет, и такое хорошее у вас настроение будет. И так вам захочется жить, так вам захочется прям, знаете, петь, танцевать. Да? Человек вот с каким-то таким хорошим позитивным настроением идет в жизнь, и все у него начинает получаться, все у него хорошо. Знаете, мои дорогие, здесь я вижу, что у вас в самое ближайшее время, ну, знаете, идет вот просто, знаете, как высшие силы вас поцелуют, и благодаря этому поцелую у вас энергетики прибавятся, у вас ваши скрытые способности откроются, таланты, которые у вас дремали, спали, да, ждали своего часа, и у вас начнется исполнение каких-то ваших желаний. Да, пусть не всех, да, пусть не сразу, и это будет постепенно, но, знаете, это будет вас радовать. Я вижу, что человек как будто бы выходит из какого-то затянувшегося сна, из какого-то тяжелого положения, состояния, когда вам было тяжело и больно. А теперь вы выходите, чтобы порадоваться этой жизни, солнышку, которое светит, да, свежему там ветру, который бьет в лицо. То есть вот эмоции, да, вот весна пришла, да, и не важно, что там, например, снег может лежать и холодно может быть. Вот у вас весна в сердце пришла, и вам хочется именно счастья, любви и радости. Мои дорогие, здесь я вижу, что кто одинок, тут прям такое радикальное решение будет, что все, хватит с меня одиночества, хочу замуж, хочу жениться и буду искать себе свою вторую половиночку. А кто-то прям, знаете, отправится прям с утра встанет, да, и отправится в салон красоты для того, чтобы себя поменять, а потом по магазинам, чтобы гардероб свой обновить. Да, а кто-то в продуктовый пойдет, чтобы купить какую-нибудь там, не знаю, там травку, салатик, да, чтобы похудеть, чтобы, ну, не знаю, там к лету к себе подготовить. То есть, понимаете, хорошее позитивное настроение, хорошие прекрасные планы. И знаете, вот я вижу, да, кто, например, не одинок, кто в паре, вот два человека, мужчина обнимает женщину. Ну, забота, будет внимание и будет вот прям такое, знаете, ласковое состояние. Главное, что я хочу вам сказать, вот тот момент, когда у вас, например, в паре, в браке были какие-то недопонимания, спорные вопросы, ревность, может быть, была, да, может быть, там какие-то повышенные требования, может, даже справедливые требования. Для вас почему-то это все отступит. Вот даже не поймете, как это произошло, что от вас это все отступило, и что для вас будет самое главное, что вы не одиноки, что вы есть с кем-то в паре, что у вас есть половинка, пусть даже не самая идеальная, и пусть даже она иногда бывает противной, но радость от того, что вы не один человек, да. Ну, у кого, конечно, детки есть, будете радоваться своим деткам, будете благодарить высшие силы за то, что эти детки есть в вашей жизни. Вот такая хорошая ситуация. На этой позитивной ноте я лучше закончу, чтобы нам тут никакая бяка не выползла, да. Пусть все будет хорошо, пусть все будет в этом прекрасном настроении, в этом позитиве. И, мои дорогие, пусть вам Всевышний даст все сполна, все, что вы заслужили, и все, что вам предписано по вашей судьбе. Мои дорогие, получайте, наслаждайтесь и радуйтесь. На этом все. Спасибо всем за внимание. Всем пока-пока.